Так, сейчас будем готовить. Оп. Промывку двигателя. Значит, ингредиенты какие? Первым делом нужно прогреть машину. Выставить ее ровно и заглушить. Заглушить. Все, пусть пока остывает. Вот. Значит, что нам для этого нужно обязательно? Емкости, куда масло собрать. Это раз. Старое. Новый фильтр. Это два. Но его потом поставим. Масла, которые будем заливать. Это три. А, так я это отодвинул. Отодвинул, чтобы эти инструменты взять, канистры там. Мне же это масло менять будет. Ты молодец. Генератор подзарядить. Так. Фильтр. Оп. По резьбе подходит, но он корпусом поменьше. Так. Масел. Масел. 5 литров. По цене 4. Лукойл 5В40. Optimal Synthetic. C3 API SN CF. Вот SN. Вот по API, значит, классификация SN. Чем дальше от буквы A к концу алфавита последней буквы, тем класс масла выше по API. Там еще API, еще есть какая-то классификация, я забыл. Тут все забыл, позорный. Ладно, даст Бог памяти, вспомню. Вот. Ну, в общем, по API здесь написано для бензиновых двигателей. S это для бензиновых двигателей, N это класс масла. Вот здесь C другая какая идет. Ну, и для бензиновых, и для дизельных это масло подходит. C это дизель, F это класс масла. Значит, A, B, C, D, E, F, G, N лучше для бензина, чем для дизеля. Конечно, это если бы здесь N стоял вместо F, но ничего. И для дизеля тоже пойдет. Так, масло чистое, которое нам надо. Фильтр потом, который мы поставим. Мануал с молибденом, минеральное масло. На минеральном масле. Так. Пустые канистры, куда сливать все будем. Пустые канистры, будем сливать. Ну и самое главное это дизельное топливо. Дизельное топливо. Так, и тряпочка пройдет все. Дизельное топливо. Так, сейчас приготовим ингредиент и унесем, поставим его на батарею. Почему на батарее? И масло тоже надо будет унести, поставить на батарею. Причина только в одном. Температура не должна быть больше, разница температур между двигателем и заливаемым маслом не должна быть более 20 градусов. Иначе у вас башку поведет. Хотя здесь моторы, вот эти, которые на Тойоте стоят, они не такое видали. Но это все, как говорится, лучше не рисковать. Мы не будем это делать. Значит, чистая бутылочка 5 литров, у меня заливается 7. Вот, 5 литров. Наливается 7. Так, наливаем маслица. Так, нет, стоп, неправильно. Нет, все правильно, от масла зависит. Так, масло, количество масла. Так, 2 литра масла надо.
Полтора где-то 2 литра. Опа. Готово. Так. Готово. Так, отверточка. Так, чуть-чуть. Немножко изменим ракурс. Вот так вот. Так, наверное, будет нормально. Значит, маслице. Вот так. Ничего разбрасывать не надо. Я здесь живу. И там, где не живу, тоже кидать не надо. Так, заливаем масло. Все. Еще надо. Есть. Все, залили. Ну, засомневаюсь, конечно, что 5 литров. Может, и 5,5 вылил. А здесь нет половины. Так. У меня 7. Литров. Так, плюс мы еще добавим эту. Так. Ну, пойдет. Все. Так. Значит. Ключи от квартиры, где деньги лежат. Вот они, ключики. Так. Наливаем дизельное топливо. Солярка в простонародье. У меня летняя. Летняя лучше всего. Зимнюю не надо использовать. Она и раскоксует. Так, есть такое дело. Летняя, она погуще. Вот. И вот он, ингредиент. То, что доктор прописал. Это самое главное. Ну, если у вас нет молибдена, что я могу сказать? Тогда 1 к 1, 50 на 50 разводите. Масло. Дизельное топливо. И все. Так, это пока сюда. Масло с дизельным топливом разводите и радуетесь жизни. Так. Пока так поставим. Это антифрикционная присадка. Ее мы еще добавим чуть-чуть двигатель сверху. Вот, сейчас это все перемешиваем. Перемешиваем. Так. Все это
это перемешиваем. Вот так вот. И идем, ставим это все у тепло. Как раз пока у меня тут двигателя масло слью. Вот. Ставим в тепло. Вот так вот выглядит. Это все такого зеленоватого цвета она получилась. Это самая лучшая промывка. Вот. Ну, потом я все это покажу. Я налью это в двигатель. Манол, который является антифрикционной присадкой. И это мягкая часть, которую не задерет никогда ни один вкладыш, ничего. Вот это раз. Дизельное топливо. Это то, которое промывает каналы. Вот. Японские двигатели, они любят, чтобы каналы были чистые. Ну и масло как составляющая. Вот. Все. Пока все. Так вот. Так, значит, поскольку теплое масло нужно заливать двигатель, это самый лучший оптимальный вариант. Вот, холодное масло башку поведет у вас или еще какую-нибудь деталь искорежит. Потом будете плакать. Значит, для ускорения процесса нагрева, поскольку я его дома не держал, оно лежало в машине и холодное, как лед, я поставил канистры в горячую воду. А сейчас буду сливать масло. Ну и потом, когда пока сливаю масло, там как раз нагреется все. Вот. Будем смотреть дальше. Будем смотреть дальше. Вот так вот. Так что если вам срочно нужно нагреть как-то быстро, как у меня, и на улице температура минусовая, поместите в горячую воду, в этом ничего такого нет страшного. От того, что масло попало в горячую воду, оно не испортится. Да, масло должно быть в канистре, а не вылить его в воду. Некоторые потом напишут, что они там вот опять там гонишь, трешь, мнешь. Не надо, не пишите это. Не люблю такие вообще вещи, когда там кто-то что-то говорит не по делу. Сначала слушайте, что я говорю, внимательно, а потом делайте какие-то свои замечания. Вот. Комментарий должен быть по делу, а не то, что там трешь, мнешь, как будто мы на какой-то сходке. С той стороны легко вещевать. А мне это ни к чему. Я хочу жить спокойно, ни с кем не ругаться. Понимаете? Поэтому не надо там гонишь, трешь, мнешь, да идешь. Вот такая просьба. Ну, кто услышал, тот услышал. Кто не услышал, тот без мозгов. Вот. Здравствуйте. Привет, Сережка. Ты машины делаешь? Делаю машины, но Это кто в тебя так вляпался хорошо? бабы. Бабы? Ну, бабы я не удивлюсь. Бабы догнали меня на трассе. Ну, так, а ты и сам подставил, чтобы полюбила. Я ничего не подставлял. Я уходил от лобового удара. Тебе Варя не брала? Мне надо было выбирать или так, или самому в смятку, или это. Я выбрал наименее для меня опасный вариант. Ну, так а сейчас хоть это самое тебе платить будут? Я жду, конечно, жду страховку. Все это. Пока документы, пакет документов собрал. Это да. Я взял кредит, ну потому что страховку выплатят. Взял кредит и это, кредит погашу. Мне бабушка доносит. Ну, скажи, какое? Тебе надо, чтобы она пришла. Ну-ка, иди ты. Так это тоже твоя сейчас? Да. Машин, ту разбили тополя, эту разбили. Хорошо. Это жизнь. Самое главное, что я живой на двух ногах. Вот.
Да. Ну меня зацепило, я же хотел выскочить, хотя бы грузовик отогнать. А? А? Так что зацепило, говорю, я ж ходил тоже с лицом набитым. Говорят, тополя это очень хорошее дерево. Мне попало он, так, ходил вот такой раздутый весь. Вот так вот. Поэтому у кого мозга не хватает, лучше не пишите. Потому что вы ставите себя в глупое и неправильное положение. Вот. Буквой Х вы себя ставите. А есть мужики, которые пишут нормально. Этим мужчинам огромное спасибо, благодарность от души. Будете в Нижнем Тагиле, заезжайте. Вот. Переговорим, что да как. Дальше потом расскажу, как я ее выбирал. Вот. Ну а сейчас пока давайте маслом будем заниматься. Двигатель это сердце машины, поэтому займемся сердцем. А сердце двигателя это масляный насос. Так, ну вот, слили масло старое, там какой-то солидол, полусолидол, что такое. Сейчас заливать будем вот промывку, которую я приготовил на основе масла базового, который будет, на котором машина будет работать. Это синтетика 5В40. Ну, я ликвимоли взял. Это присадка молибден ликвимоли. Вот, и дизельное топливо летнее. Зимнее не надо, оно со всякой ерундой. Поэтому только вот так. Ну, присадки чуть-чуть все-таки еще добавлю. Не стоит жалеть. Смотрел. А нет, нормально все. Это я забзехал. Все не надо, все нормально. Сейчас нальем и все будет пучком. Так, чтобы не обкакать двигатель, мне нужно будет вороночку. Вот. Вороночка. Все, конечно, такое, как в полевых условиях. Но это нормально. Разрежем. Так, а вот она. Протрем и зальем. Конечно, воронку применять. Когда у вас нет условий для того, чтобы заниматься этим. Или там где-то на СТС менять. Это все, как скажем, накладно, дорого. 500 рублей. Смена масла. Смена масла. Стоит рисковать. И там тоже поменяют. Сам так сам. Ну, готово. Все, заливаем.
А, ну, понял, понял. Там же одну такую Да, да, да. проводим, и еще рядом парковку. Это они не засыпали. А я бы это туризм, уже потом каждого уже прогуляла, я машину показать специально. Там как большой лес, помните, одна большая река? Пока они один квартиру сняли. Я из садика еду сегодня в 8 утра, они уже сидят на пенечках. Они им квартиру сняли, как это, 8 утра только рабочий день начинается. Они, поскольку это у них вертолазные работы, алгоритмы, связаны с особой опасностью. Особо пользуются и особо опасно. Они это, уже квартиру участвовали с нами. Еще раз не рассказать, они Ну, рассказать. на пенечках там тоже. Я говорю, сюда, я думаю, наши бы так работали бы. В 8 утра. Наши бизнесмены. Я думаю, хотела их там сейчас подойти, а там как раз все обцеплены, никто не подойти никак. Думаю, перепутали, надо все равно там убирать. Я думаю, они сейчас полностью успеют вообще выводить. Может быть. Раз это было, Да, да. Ну, так, жалко. мало ли, что посмотрели. Я думаю, что они победу сделают. Я с ним подходил. Надо было спать днем. Пойдем, пойдем, пойдем. Че? Пошли, мама, идешь же. Я все вижу. Все вижу, кто не спит. Хорошо, нравится. В квартире жили собаки, но она не ходила по дому. Она произошла, если она куда-то начинает перемещаться, ей достанется. Поэтому она свой пятачок держала и все. Я не выпущу, как домой. Помню, они все рассказали. Может, какой Сергей, ты где-то Самаре? пропал. Самаре был. Самаре был. Надо, а меня нет. Надо до конца завалить уж. Я не понял, что ты машину взял? Это твоя машина? Да? Я понял. Вот я понял, да. Моя машина, да. Так, запускаем. Передача. Все, датчик погас. Все отлично, все работает. Оборотчиков мало. Обороты надо повысить. Обороты повышать. Так, на газульку надавил, оп. Все. Вообще аппарат
внимательность чуть не привела к беде, кстати. Воронку оставил, думаю, что там скрустело. Это, кажется, воронка на этот, на вентилятор, и вентилятор ее выкинул. Ну что, давление масла отсутствует, ну, точнее присутствует, это правильно присутствует. Лампочка не горит. Все, снижаем, все работает. Все хорошо. Все тарахтит. Еще сейчас сделаем обороты, чтобы она помолотила. Так, посмотрим, что там стоит. А, кстати, по-моему, кольца раскоксовались, и она перестала дымить. Вот. Поэтому самая лучшая промывка это, ну вот у меня почему-то это написано 7 литров вот, масла по паспорту. Я слил, у меня там 4 образовалось, всего 4 литра. Вот. Я залил 5 промывки, которую вы можете сделать сами. Про этой промывкой пользовались люди 300 лет. И на этой промывке работает любая машина. А по крайней мере дизеля промывать это, да и любой двигатель. Но дизель вообще, когда вот так вот промываешь, у него отъедает все. А каналы это главное в машине. Вон она вообще перестала шуметь. Там еще что-то чакало-брякало, а сейчас четко все, четко. Поработает. Я поставлю на слив. Опять. Откручу, солью промывку. Промывку использую только один раз. Второй раз никто не использует. Не надо экономить. Значит, если кто-то там как-то смотрел коряво, здесь сколько литров, да, я налил молибдена на 5-литровую канистру. Ну я как разбил? 2 литра масла, на котором будет работать машина. Налил почти до верха в 5-литровую вот эту банку, чуть-чуть не долил. Дизельного топлива летнего, именно летнего. Зимнее не летнее. Зимнее оно там с бензином или что-то какой-то ерунда. Летнее, где один парафин. Летнее топливо. И вот манол с молибденом. На основе, значит, здесь манол, дисульфид молибдена. Ой, манол, молибден, манол с молибденом. Точнее, здесь минеральное масло, не манол, здесь простое минеральное масло. И дисульфид молибдена. Молибден это самая лучшая антифрикционная присадка. Все, что там остальное рекламируют, там, знаете, там какие-то есть присадки, которые потом позволяют без масла 500 километров проехать. Это все лажа. Вот молибден. Вот он позволит вам работать в машине длительный срок, который там закладывается заводом-изготовителем. 100 тысяч заложили движки, с добавлением этой присадки движка проходит намного больше. Я взял 3 таких банки, чтобы вдруг потом не будет. Все, делаете присадочку, разводите, все будет окей.
дисульфид молибдена, масло, на котором будет работать машина, и дизельное топливо. В пропорциях где-то 1/3 масла, 2/3 дизельного топлива. И вот на 5-литровую я налил 300 грамм. Это грамм 300 налил дисульфида молибдена. Вот это литр на 25 литров. Здесь написано пропорция. Но я вам так скажу, если мне в кашу положат вместо 20 грамм 40 грамм, я себя хуже чувствовать не буду. Масло сливочного в кашу мне. Поэтому и здесь также. А остатки я потом вылью в следующее масло, которое там буду заливать на работу. А вообще дизельный двигатель лучше всего, конечно, чтобы уровень масла был. У меня там был на середине, а лучше всего, чтобы уровень масла был у верхней отметки. Или чуть-чуть выше верхней отметки. Поэтому остатки залью и посмотрим. Значит, тут не 7 литров, как там написано, а вообще-то это часть масла уйдет сюда. Ну, сейчас все это будем заливать, посмотрим. Так что. Так. Так. Значит, фильтр. Фильтр у меня по резьбе подходит, но чуть меньше по размеру. У меня этот 100, этот тот 128 вот, высота его. Ну, в принципе, фильтровать-то это будет потом, когда придет мой фильтр, поменяю. Вот. Ну, что нужно его? Его нужно пропитать. Сейчас маслицем. Уже пол-литра влил. Масло в него уходит. Если вытекет, когда вы будете закручивать, ничего страшного в этом нет. Оно уходит, впитывается. Фильтрующий элемент. Чистое, кстати, надо заливать масло. Так. Чуть-чуть маслица. Раз вот так пальчиком. И резинку смазать. Обязательно. Иначе потом фильтр не открутите. Да и старый не выкидывайте. Может быть так, что вам по категории подобрали. А фактически начнете вкручивать, а там здравствуйте скажут. И придется ставить обратно старый. Потому что вы уже все разобрали. Вот так вот. У меня фильтр подошел, слава богу, все нормально. Почему по высоте меньше уже нельзя было? Потому что там штука, которая выходит, трубка, по которому подается масло, может упереться в клапан прям сам. Его ниже стоят клапаны, которые при несрабатывании редукционного, если давление резко повышается в масляных каналах,
чтобы не порвало не двигатель, вот, не вот эту подающую систему через фильтр. Фильтр не порвал. Он открывается и пропускает все напрямую. Вот так вот. А если он у вас будет доставать, то у вас все получается без фильтрации будет идти напрямую. Лучше, конечно, подлиннее его брать. Ну, посмотрим, найдем потом. Видите, резьба там какая-то интересная. Раз тот подошел, значит все будет нормально. Ну и закручивайте без фанатизма. Потом открутить не сможете. Так. Ездит через наш двор. Там свой двор перегородили блоком, чтобы к ним никто не ходил, не ездил. И ездить стали через наш двор. Что за народ, блин? Быки колхозные. Ой, Господи. Нужно героев. Там каждый был. Пися мечтает стать королевой. Ну и что, мы этот вопрос решим? Я так думаю. Не тогда. Так, теперь у нас танк побольше. Можно его бросать где хочешь. Так, воронку же не надо. Скажу тебе темно. Так, где эта воронка-то у меня? Да, я видел. А, эту можно так наверное.
Так, 5 литров ушло. 2 литра залил. 3 там где-то. Сейчас оно стекет. Посмотрим, оно еще останется. Если еще в коробку добавим везде. Моторное масло можно добавлять, оно лучше трансмиссионное. Так, тряпочку надо еще смотреть. Это масло останется, фильтр как раз все равно надо будет менять. Потому что там какая-то часть не отмылась. Бодяга. Накоксовалась. Все. Старые труселянди. Как говорится, в ход пошли. Выкидывать тоже не стоит. В наше время пробросаешься. очевидно, все-таки
четко в паспорте написано 7 литров, значит 7 литров. Чуть не литр фильтр ушел. Вот. И вон пол канистры вылил, еще там надо добавлять. Масло залили по верхнему. Сейчас прокачаем систему. Вот. И добавим молибдена.
Ну все, в принципе, все получилось, все работает, ничего не шумит, не брякает. Сейчас молибден нагреется от коллектора, от двигателя, и все, чтобы потеплее. Двигатель как раз остынет. Зальем молибдена пол-литра, он потом все равно по стенкам там весь разойдется. Где-то задиры залепит, и потом эта литра вся уйдет. Ее на добавку, и все. Это нормально все получится. Так что применяйте такую промывку, применяйте эту присадку. Но единственное, что ее надо применять, такую присадку в двигатель заливать не тогда, когда уже умер, а тогда, когда еще он новый двигатель. Тогда двигатель будет ходить. Ну и спасти тоже можно, если еще не все потеряно, так скажем. Но мертвые двигатели живите, я вам сразу говорю, не получится при помощи этой присадки. Это как вот, если хочешь быть здоров, закаляйся. И это тоже, эта присадка, она закаляет двигатель. Но наливать нужно снова. Купили новый двигатель, залили эту присадку и спите спокойно. Все будет работать, все будет функционировать. Так что не бойтесь этой присадки. Это самая лучшая и эффективная присадка. Я читал про этот молибден еще. В войну немцы, почему видите, это тоже немцы этот молибден добавляют, дисульфид молибдена. Почему немцы, непосредственно немецкие самолеты трудно было сбить нашим? Только по одной простой причине, что у них функциональность двигателя повышалась именно за счет вот добавления этой присадки. На таких виражах двигатель испытывает систематически масляное голодание. Там его надо крутить, вертеть, этот самолет, чтобы выжить. Ну и плюсом, если там пули прошлись, перебили маслопровод какой-то, это дает шанс дотянуть хотя бы до своих. Двигатель не заклинит. А если заклинит, то он не через 5 минут, а минут 15-20 еще будет работать. Это давало возможность. И наши русские летчики не могли сбить. Точнее, функционально выполнять более качественно свои возложенные на них обязанности по спасению Родины и защите населения и Родины. Только вот по этой причине. Но все равно победили. Дали им, как говорится. Вот. Потом и нам, да, навешали. Ну ладно, сейчас мы все в мире живем, согласен. И даст Бог, пусть так все и будет. Так что добавляйте эту присадку, делайте ту промывку, которую я рекомендую. У меня еще ни один двигатель от такой промывки не умер. Это раз. Вот. И ни один двигатель также не умер от этой присадки, которая у меня. Этой присадкой я пользуюсь. Тьма таракани уже с 2007 года, 2008. Я знаю, вот я их пользуюсь. 2007 или 2008 год я их пользуюсь. Ну как присадка? Был манол с молибденом. Вот. Я наливал это, я заливал это масло. А сейчас отдельно, видите, есть возможность купить присадку и куда хочешь добавляй. Всем спасибо. До свидания.